Карл Шлегель, медленное чтение. Было в детстве, заходишь, метро разжимаешь в горсти пятаков, а присмотришься, с каждого улыбится маленький радок уродом. И сегодня брусчаткой из каменев тех же гуляет братва дорогая со смертельными бритвами стекол сварливых поверх метростроя. Отгрызается Норкина лапа, плотва и сестра, и надежда слепая навстречу. И незрячее время немея пахнет госпитальную хлоркой победную уткой. Ты, Москва, твой отравленный медью и кровью гудок заводской или фабричный, ежедневно встает во весь рост над хрустальной палаческой розочкой гума. Ты над нами уже занесла карандашик смертельный, тупой, торопливый. Расскажи, кто нас переживет под землею с тобою, смеясь и мешаясь. Ты напрасно бежишь, эту медь в кулаке разжимая, сжимая, потея. Ни в Сокольниках ты не укроешься, ни тем более в парке культуры. Над тобою кроится, тебя предавая, разорванный воздух июльский. Я повсюду узнаю тебя, потому что ты помнить и знать не желаешь. Спасибо.